но ничего хорошего не будет, потому что на июль туз пиковый вниз также падает, как и падал на июнь, то есть, ну как бы, худшая ситуация не оставаться. Извините по обстрелам туз вниз, плохо, очень, баллистика, орешник баллистика, тузом пиковым я уже говорю, ну баллистика. баллистика, по обстрелам туз пиковый. Йшла мова про те, що Росія нарощує виробництво решників. Да, Вони бачу. планують запустити масовані атаки арішникам одночасно в декілька міст. О Господі, ти мене таке питаєш. Ну, я коли дивилась минулого разу, якраз таки коли написала новину про це виробництво, там падав валет піковий. Вчора, вих... Вчора вихожу із дома. Короче, Я виходжу до перекрестку, на перекрестки валяється валет піковий. Я така, що? Думаю, что это такое уже? Это наверное, я к бесам ходил, наверное. Но сам факт просто что. Ладно. С этим Пора Ну вообще эта карта хорошая для обстрелов. Карта пустоты она замечательная, это лучше. Я когда валет пиковый достаю, я понимаю, что можно спокойно спать. Но видишь, все позбывалось. Вообще все просто вот в июнь. Я не знаю, настолько хорошо по предсказаниям, четко все детально, прям поняла. И 17-е по Киеву. И прям предсказали мы, что новая у них э, тактика, что там по так. шуту падала, помнишь? Там по шуту падала, типа, что они будут обстреливать, когда либо тревоги не будет обстрел, либо люди будут выходить с этого и обстрела. То есть вот проигралась тоже тактика новая. Потом про с четырех локаций, потом про баллистику. Все проигралось. И дата, и 23-е проигралось выставляла себе в инстаграм эту песню 22 так, июня так, так. да ровно 4 утра mm -hmm. ну это ну да вот 22 23 вот оно проигралась там четко переход должен 23 число что э, еще блин к сожалению про девочку тоже проиграла себе на канал записывала что какой то поколение я не говорю не знаю кто такая девочка ну то есть какой-то ребенок говорю умрет или умер не понимаю это прошлое событие что после обстрела сразу смотрели или это новое, и потом новости девочка 11-летняя найти не могли ее. Короче, у меня уже истерики были, уже и плакала в эфирах, что такое не делала, это какой-то ужас просто. А, про Зеленского покушения, что же там сбылось вроде наконец, июля Ну, короче, то есть дофига что проигралось, но в июле там туспиковый падает, я уже вижу. Я пока не смотрела ничего по июлю, по событиям, но по обстрелам легче не будет, я сразу говорю, это... Навесные попередження можливо, були якісь? Поки нічого. Нічого пока не було. І Я заметила, що в кінці місяця месяца особо сьогодні сегодня снился. Снился mm -hmm. Зеленский, короче, мы на каком-то с ним мероприятии, а мероприятие какое-то находится то ли это Букавель. То ли я не могу, какой-то Букавель какая-то, понял? Что вот такое? Ну, с лесом с горами связано. Не знаю, что это. Может, это за границей, где-то Италии какие-то Альпы, что-то такое, понял? И он, конечно, он такой прям пьяный, пьянючий, поняла прям вообще. Состояние у него не очень хорошее сейчас, видимо, тяжело ему. Он прям совсем какой-то такой, типа, во сне был. Тобто такий не дуже хороший сон, тривожний щодо Морально. стану здоров'я і морального так. Заведення. І смотри, да, і смотри, там куча людей було якесь мероприятие, і він, короче, п'яний, він прям вообще не понимает, що ну то есть взагалі вообще теряється, потерянно не розуміє. Ну, понятно, що таке зараз таке саби... событие знаєш, Ой, такі зараз события відбувається, що не знає, що ему делать даже. Відбулася зустріч Трампа і Зеленського. Що, що відбувалося? Чи є зараз на сьогоднішній день прихильність Трампа до України? Зараз про масовий обстріл рішникам спрошу спочатку. Ну, я не вижу, пока масового нічого здесь не Смотри, там туз, туз червовий випав і семерка. То есть вони хочуть действительно його зготавлювати, да, туз, туз червоний, туз тут про количество. И семерка это постоянство карта. То есть, ну, ну это пиздец, конечно, если такое будет. Алдара вот, орешником будут ну, по Украине еще. Туз крестовый. Туз крестовый, э, да. Что-то будет. Но я уже говорила, выходила в эфир. Я знаю, что по Киеву, когда Туз червовый падает, а по центру Украины, ну, Пивнич там центр. А когда Туз Крестовый, я уже обратила внимание, это Днепропетровщина, потому что обстреляли Днепр недавно. Угу. И я ночью про обстрелы смотрела, падает Туз Крестовый. Думаю, так, что это за город Туз Крестовый? Это же не Таро, что покажет, типа, ядерную станцию. Поняла сейчас? Думаю, так, что это? И обстрел днепра ночью. Это Днепр. И Запорожье показывают Крестовым Тузом тоже. Я уже по игральным картам тоже выкупила. Учусь, Чтобы видишь? Загроза Орешника беспосредственно да. для этих двух мест. Днепропетровщина, Запорожье, Запорожье, Запорожская область Днепропетровщина, да. Но ничего нового, потому что Орешником туда уже пытались бить. Помнишь, когда так, там что-то было? Так. Вот он, показывает. Он так. Туз Червова пока нет. Ну, пока не падает Киев. То есть... Планируют они обстреливать сегодня? ночью ну, вообще. вообще. Да. да, Семерка пиковая падает карта страха сразу. Э -э -э, зустрич да? Походите, так, да. В... Мне... Трампа и Зеленского. Настроение Зеленского после встречи с Трампом. Может, веет солнце, как раз так и до сие из Сухая встреча. Смотри, десятка бубновая. мне хорошая, хорошая восьмерка. Вот разговор, туз бубновый, король пико. Хорошая. Хорошая встреча. Прям десяточку бубнового. Да, разговаривали много. Да, да, да. И туз бубновый. Ну, хорошо. И... Результат, головная будет. Давай, сейчас. Хорошая встреча. Не, хорошая, хорошая. Ну, девятка пиковая, восьмерка пиковая вниз, так угу. Слова, слова. Да, да, да. Загалом зустріч НАТО це не тільки зустріч Зеленського із Трампом, була низка ще інших зустрічей і обговорень, чи можна очікувати більшу підтримку України, не тільки словесну, а все ж таки більш технічну артилерійську, чи буде вона. От кого? От кого? Від країни НАТО. Ну, падает десяточка, смотри, с вальтом новым. Девяточка, восьмерочка. Падает, но я в это не верю. Не верю в это. Восьмерка, под восьмерка это разговоры больше. Но... Понимаешь, я думаю, что сейчас бы здесь, типа, если бы реально была какая-то физическая сила, да, помощь, тут король Пикова бы выпал. То, есть я не вижу, это просто розговори. Все, що ми дадимо, ми обіцяємо не вижу поки. Тобто, тут, якраз таки, в цьому випадку красна карта а не так, понял? Зараз Трамп все ж таки наважився і наніс удар по території Ірану. Чи розглядає він можливість нанести подібний удар по території РФ? Ту збув, ново ні. От, суді, король пікову випав, но девятка пікова вніс. Ні, зразу. Ні. Поки А, Також знаємо, що Трамп заявив, що якщо Путін все ж таки пролетить до Туреччини, то і він теж приїде на цю зустріч. Чи наважиться Путін на візит такий. Непонятно десятка пікова, непонятно поки. Ні, я думаю, не сімейка пікова. Вот. Які зараз стосунки Трампа і Путіна? Про що домовляються, до кого все ж таки на сьогоднішній день Трамп більш прихильний? десятка пікова, теж карта непонятки Зеленский, крестовая карта выпала. Я же говорила, что я крестовая дама. И когда падает крестовая дама, то есть, ой, когда падает крестовая карта, я понимаю, что это типа, ну, наши. Путин десятка пиковая, непонятные отношения. Он его не понимает. То есть все равно я не считаю это хорошими отношениями. Как бы там ни было. Это просто... Ну, это просто они друг друга пытаются прощупать, понял? Трамп и Путин, я про это. А Трамп взагалі здатен зупинити Путіна? Ему показывает. Ну, валет падает, смотри, на самом деле какие-то попытки точно есть, потому что валет, это хлопоты, да, и шестерка пиковая, просто шестерка пиковая, это про дальнюю дорогу, это она дальние перспективы, то есть это как-то все очень медленно, все очень как-то так, прям, о, блин, тягомотина, поняла, идет, вроде бы как бы да, хлопочет по вольту. ну, как-то такое, что... -то. А, так хочеться почути нарешті, що хтось таки може його зупинити і не тільки може, а, а діє і робить все, щоб зупинити. Тільки смерть. А... Але але насправді ні. Діють і роблять Зсу. Зсу на сьогоднішній день це ті, які вже більше вже, вже стільки років е, зупиняють Росію, не дають можливості їм реалізувати все. Війна три вже тривожна прикинь. І це ж повномасштабна. А війна. загалом скільки вона триває? Е, чи отримає Україна нові потужні засоби ППО? Ну, поки не віжу, Семерка Пікова. Раніше ми з тобою говорили про ймовірність деокупації, і в тебе випадало те, що є ймовірність звільнити Херсонщину на сьогоднішній день. Це реальна перспектива? Чи все ж таки трішки змінився цей сценарій? Пусть Смотри, в дальней перспективе, опять-таки, все равно выпала семерка, туз крестовый, шестерка пиковая. В дальней перспективе и туз червовый в начале, да. Не забирал своих слов. Ну, дальняя перспектива, шестерка. То есть не показывает даты, не показывает, когда, ну да. Туз, туз червовый, он в прямом положении вверх. Он не вниз выпал, а вверх. Ну да. Собрать часть к части. Ну, юг, не не обсер... не Так, Це звільнення все ж таки більш військове. Це битва має відбуватися, чи можливо будуть домовленості, і Росія сама покине цю територію? Знаєш, дві десятки випало. Кстати, от не про бой тут. Дві десятки, вот, да? І балет червоний. Щортось, какие-то можуть договоренності бути, потому що нам вже в кота падала, помніш тоже? Про да. Трампа договорів, що тобоє -то дві десятки, це не про бой. Бой як з піка нападала, тут нема піків, десятки, деньги. От що це, ну, зрозуміло, що тут не про день, тут про договорники можуть бути. Ага. Зараз знову почали говорити про ймовірність нових наступів, зокрема, наступ з території Білорусі, чи він все ж таки на сьогоднішній день іде до нього підготовка, чи він відбудеться? Десятка червовая, шестерка, луновая. Нет, я пока не вижу наступу. Шестерка пиковая, смотри. То есть туз червовая, шестерка крестовая. Да, типа про Киев. Поняла, здесь центр. Столица. Но шестерка пиковая, ну. Такая дальняя перспектива, типа шип... ну Хотя шестерка пиковая это дальняя дорога, может быть. Просто показывать может, типа, за кордону. Поняла? Шестерка крестовая. Пика не выпала. Если какие-то похождения, короче, будут, то сейчас больше про ДРГшников. Не вижу пока полно, полномасштабного того, что они прям наступления идут там. Планы есть у них. А ты зараз ваши расширение войны? Мается на увазе зараз не на украинских территориях, а на решті европейских территориях? Пока нет. Нет. Семерка Пикова нет. Поки нет. Хотя я знаю, що там стоять они везде. Я розумію, я то все поки нет. Поки семейка пікова. Карти, говорят, нет сейчас. А взагалі спроможна Росія? Зараз ми не про плани, а про ресурс. Чи достатньо ресурсу в Росії, щоб розпочати і розширити ці кордони військові. Ні, пікова Десятка дев'ятка пікова Нет. Про масштабність пока нет. Не готова ні к этому. Знову з'являється інформація. Насправді мені здається, що за три роки, поки ми пишемо інтерв'ю, така інформація з періодичністю в декілька місяців з'являється. Що Росія спроможна воювати як мінімум до 27-го року, і е, особливо не страждатиме економічно, е, і вистачить їй цього ресурсу для того, щоб продовжувати війну з Україною. Чи дійсно це так? І чи Україна зможе так довго ще триматися? Ой, касається, Україна зможе триматися довго, ну не сможете. А перший вопрос: какой? Чи Росія дійсно може таку затяжну війну продовжувати впродовж ще декількох років цю війну? Дев'ятка, ну не хотят. Дев'ятка бубнова падає. Это при інтересі. І десятка. Масштабирование, Поняла настолько. Mm -hmm. Следующий туз. Ну, то есть, да, они реально хотят много лет. А бы только десятка не была десяткой, пожалуйста. Действительно, 10 лет, прям понял? Э, смотри, то есть там по картам падает, я уже спрашиваю с другой стороны. Я говорю, покажите, давай же не будем спрашивать про окончание войны, потому что война тянется, фиг знает когда. Они нас пытались оккупировать еще, фиг знает когда, даже не 2014 -го года, еще раньше даже. У них там дофига планов. Война идет всю жизнь, считаю, с Россией. Это правда. Давайте mm -hmm. не так говорю, спрошу, давайте спрошу, просто говорю, может. Может, говорю. <laughs> Сдается, кто, кто сигнализует, тебе Маша. Не понял, ничего, ну ладно. Это интересно. Может, говорю, типа, пауза какая-то, или что-то еще говорю. Может, там то. Давай говорю, так, спросим, типа, чтоб. Ну, пауза, да, или как оно, в принципе, закончится. Там показываешь, что закончится по дураку. Типа вообще просто все встали, нифига не... Ни... То есть как-то вообще очень странно и тупо. Типа что воевали, и вот так по щелчку просто закончилось. Это очень странно прям. Блин, я спрашивала, походу, даже... Да покажите, я говорю, месяц мне. Там, по-моему, семерка падала. А что семерка это что? Июль? Нет? Так, лыпень, так, да? Лыпень лыпень? месяц. Угу. падала, кстати. Или 7 числа, или 17, или 27. -го. Или, типа, в июле. Вот как-то вот такое, что, понял, показал. И опять-таки не кидаюсь с такими громкими заявками. У, у меня даты сбываются часто, да, я понимаю, там, цифры и так далее. Но я это не люблю. Вот я люблю по факту, когда мне покажут, понял, через сон. Или там как-то, ну, ты же знаешь, не люблю это. Так, так, но так. семерка по картам выпала. И учитывая, вот даже мы предсказывали, говорю, мне спрашивают, когда обстрел на Московской области или Москвы. Мне падает шестерка. Говорю, будет шестерка или девятка в дате или 16, или 26, вчера же обстреливали, 26 число, ну, показала четко. Я верю все-таки в игральные карты, что все-таки будет конец войны какой-то или пауза. В июле, только каком июле, блин? Когда это что это? Чекаем, Маш, я не знаю, вся страна молится уже на той твой сон, чтобы <laughs> он нарешті тебе наснився. Да, да. Я понимаю, а я сама молюсь на это. Ну, всім бога. Також так, так зрозуміло, кожен свої молиться. Знаєш, хто хто собі особисто? Хто богам, але дуже дуже сильно да? хочеться. Так, дуже дуже хочеться і віримо що це станеться зараз. От сьогодні відбувся ще один обмін полоненими. Прекрасна новина, чи зараз вдасться стабілізувати ці обміни, зробити їх дійсно регулярними. Смотри, по обменам я всегда, в принципе, говорила, и карта одна и та же падает, хорошо. Прям либо Ермак, либо кто там старается, не знаю, но прям обмены хорошие, начались большие. И там падало, что с 29 по 10 июля где-то в эти даты будут мертвые. С 29 числа по 10 июля промежутки этого времени мертвые. Там хорошее количество туз падало или десятка, ну, туз, по-моему, ту или, или, десятка, Ну, в общем, то есть хорошая карта падала, я помню, что 29 -е, 10 -е июля, я даю промежуток этот, понял, по мертвым именно мертвые должны быть. Семерка пиковая, гробы, ну, типа... А покажите по июлю по Сейчас, покажите по июлю по обстрелу. Мне насколько хуже, чем июнь. Ну, блин, десятка пиков, все равно фигня. Пікова, ну, ракети, то есть, ну, Падал вчера, туз, десятка пікова, ракети. Впадав вчера, позавчора туз, здесь десятка падає. Ну, Сказати, що прям лучше буде. Пікова десятка. Знову ці комбіновані атаки, дрони, да, плюс да, ракети. Да, да, да. Ну, в будь-якому разі, на початку липня будемо дивитися да. більш. Точну інформацію, більш точні прогнози будуть по ситуації в Україні. Будемо сподіватися на те, що щось зміниться. Щось за цей короткий час вдасться налагодити, врегулювати і ситуація стане менш критичною. Дякую тобі, Маріко. Дякую за ці інтерв'ю. Дякую за твої прогнози. Хочу привітати тебе. До речі, ти отримала звання найкращої. Добре. <laughs> oh, заслужено абсолютно. Я думаю, что все приеднаются до сих привитаний. Класс витаю. Ну блин, я, я типа понял, мне такое нравится, но мне не нравится, когда там какие-то места типа дают, потому что мне как-то странно. Я сегодня сейры, что там утром вообще кинула. Я такая, блин. Я не люблю, понял, это вот места. Вот этими Я типа себя как-то чувствую, типа, сразу. Ну, блин. Нет, это приятно. Просто, типа, да, просто да. звоня, давай на место. Тебе дали звоня на Так место дали первое. я такой, о, блин. Ну, это? априори, априори, знаешь, парень. Ну, сделать лучших, не надо ж места эти давать. Ну, люди, люди тоже обижаются, знаешь, там некоторые, ж, наверное. Ну, уже и не. Ну, приятно, да, конечно. Я встала утром, такой, о, ну, хорошо, думаю, ладно. Ну, я да, красава. Значит, ну. Так і є, так і є. Знаєш, стільки всього, я пам'ятаю, скільки всього ти насправді переживала, і дуже багато оцього от людського на тебе сипалось, а ти і хвора, і серед ночі, і ранком після обстрілів виходила в ефір, давала ці інтерв'ю, тому дякую тобі за це. Я вже вийшла недавно в ефір на ось мій канал, вже раз ефір не вийшла у нас. Блять, плакали 10 хвилин, але люди хороші коментарі все одно писали, писали про те, що, блін, такий ефір теж потрібен, вони теж плакали. Звісно, показує, що, це що ти, ти жива людина. Розумієш, ми всі плачемо, але нам здається, де коли ми дивимось в екран, здається, що Маша така сильна, вона, Такой мабуть, позор, точно не это плаче. Это позор, Та який? Позоріще, Це, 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 це емоції, це прекрасні емоції, да. які показують, що ти неймовірно хороша, чуттєва насправді людина. Тому Спасибо, я спорчу <laughs> як спорчу якраз ділять, кстати. <laughs> Спасибо <laughs> за <пам 'ятник. laughs> <laughs> приємно. Давай сразу, что там, на Путина и всех, и всех ему подивными. Хотя там, может быть, коллективно нужно все это делать. Там дело даже не в Путине, понимаешь, сколько просто пыталась разобраться mm -hmm. с этим. Я не думаю, что дело в Путине, честно. Мне кажется, там такая завязка. Но опять-таки, дело в Путине, смотри. Ну, ты вот нажимаешь эту кнопку сраную, да, в этих самолетах. Ну, стрельник вот в поле. Ну, это тоже зависит от человека, правильно? Да, вот эти кнопки не нажимают свои, так, это же они нажимают так. в домах. Это же не Путин нажимает. Путин просто... Ну, даже, может, да не он даже. генералы приказы отдают. Типа, я уверена, что он, типа, дофига чего и не знает, наверное, даже. Ну, то есть, я ему не оправдываю. Не, не надо там думать, что я правду сейчас кого-то. Просто говорю о том, что там такая связка. Гнелое успельство Конечно. Там, если Путина, даже Путина убрать, то там, блин, есть Лавровы и все остальные, которые такие... Ну, то есть, это какая-то уже такая просто связка людей, личностей, которые Вся страна такая. Они радуются от того, что люди погибают у нас. Mm -hmm. То есть, ну, я не понимаю. Это вся страна такая. Это уже не в Путине. А в них во все. Если еще в начале войны была какая-то надежда на то, что, типа, они могут как-то все это остановить, но на самом деле оказалось то, что они э... нам никогда не были близкими людьми, понимаешь? Это все было фейк. Они просто хотели нас уничтожить все, да, всю жизнь. Это, типа, из разряда того, что, типа, за тобой стоят и нож за спиной держат, знаешь, вот так вот, так, близкие так, так. люди, опять-таки, соседи твои. Ну, мы славяне, мы все там кровные были. Ну, вот, вот тебе, пожалуйста. В очередной раз для Украины просто наказание нам понимание того, что мы не должны никому верить. Даже самые близкие могут предать. Это вот нам доказание. Мы верили, мы отдавали ядерки, мы то делали, то вот тебе, пожалуйста, нам наказание, чтобы мы как бы понимали, чем это все может закончиться, к сожалению. О, над чим все закінчилось, була бы б ядерка, а не по к нам. А ще покарання покарання за те, що не знаємо власної історії, тому що насправді циклічно все. Якби з самого початку дивилися, Это то, то розуміли б, що це далеко не браття і далеко не можна вірити все цим людям, тому собі, що вони да, винищували нас завжди. Конечно. Так вони навіть по старому по старому сценарію Савдеповському вже обстріл від Києва, був, смотри, я ж говорю пісня до -го ну, то второго ію, Угу. но это люди которые то есть они живут там еще где-то в совдепе в совке то есть у них мышление опять-таки это все власть, видишь, то есть они так привыкли жить то есть возможно какие-то там современные современники были какие-то вас при власти возможно по-другому все было бы вот. но там там совок там дипломаты эти старые которые с того времени постсоветского мы что хотели? Мы хотели как-то современниться, мы хотели как-то, да, вот даже вот элементарно с тем, что мы президента выбирали себе такого. То есть мы хотели как-то больше омолодиться, как чтобы как-то апгрейд, да, сделать, а они нет. Они не понимают этого, они не приветствуют это. То есть они считают, что все даже как они, под их дудку плясать. Опять-таки это показывает то, что Украину поработить хотели веками, понимаешь? Под себя поджать. Им невыгодно, чтобы Украина, она выделялась как-то.

Хочеться вірити, що якийсь вихід є, чесно. Я поки що навіть уявлення не маю, що це може бути, але так хочеться вірити в це диво, що щось таке відбудеться, що глобально змінить все у світі. Вони тут обстрілюють, я обстрілювати обстріли вже ще стали вісім раз. Я не знаю, що тобі сказати, чесно. Я погаюсь, типу, ти пугаєшся обстріли? Зараз так. Чесно, я я якраз говорила про те, що я за три роки я дійсно я не боялася раніше. А я от, от зараз це само. я почала боятися. Сама, да. Ну, а что, ну, блин, ну. Я все равно считаю, типа, как суждено, знаешь, если оно твое, твоя ракета, ты ее словишь. То, ну, ты. Ты же понимаешь, ты не встречаешь, куда? если это твое, это, ну, я верю в рок и в судьбу. И меня это, кстати, спасает очень сильно, потому что я понимаю, что если это мое осуждено, то я ничего не сделаю. Типа, так должно за счет быть. Все. И я в это верю, мне это, кстати, спасает от, от мыслей дурных. Потому что я считаю, что мы не имеем права влиять на рок. Вот никак мы не имеем, мы не боги. Понимаешь, вот все. Понятно, что не нужно там не кто-то а тревога, и там, да, это все ясно. Так, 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 это тоже очень важно. Подкреслить, что да. не, не, выходьте и не кажи, ловись, давай, да, да, ну, меня. Да, да. Но панички быть не должно, то есть как-то попытайтесь свои мозги настроить на то, что то, что суждено, тому не миновать никогда. Вот и все. Это прям уже себя настроить на это. К сожалению. Вот. Так, хотелось про что-то хорошее. <laughs> Пока что, на жаль, не выходит, но yes. такая у нас реальность ну, извините, Потому... как есть. Ничего хорошее будет. А, а, а прекрасна твоя усмешка. Бачишь, ты, ты усмехаешься в конце, и это уже очень хорошо. Я уже не плачу сегодня, видишь, все хорошо уже. Я уже поплакала. Да, реально вышли начали. Теж треба. Теж треба. Я думаю, що разом з вами і глядачі, які теж тримали емоції, можливо, в собі, а потім воно все вийшло. А це після... Це після чого? Це обстріл Дніпра був, по-моєму. Це я новини почитала накануні про ту дівочку 11 річну яку розвивала. Ви і все, і все. Це останнє, що взагалі, остання точка була, коротше, поняв? у нас смотрелась наслушалась в Киеве, и все. И меня... Я плакала, четыре дня сидела. У меня тупостей началась депрессия. Люди боятся, людей жаль, они боятся, понял? Они боятся очень сильно. Они мне пишут, они там, я встречаю на улице, они такими глазами смотрят на меня. Типа, что знаешь, они ждут от меня какой-то какой, -то, какой -то такого, чего-то предсказания какого-то такого, чтобы вот прям вот, вот чего-то доброго, хорошего. Я не могу им ничего сказать. Змеини тебя нет кого. Вот сегодня женщину встретила на улице, она типа в такси садилась, она бежала до такси за мной, поняла? Она к мужу в госпиталь приезжала. Она, блин, плакать начала. Такая реакция, конечно, у людей на меня. Они плачут, я тоже плакать хочу сразу. Да ну, блин! Нечем смеяться и радоваться. Так все плачут, блин меня поддерживают все, поняла, сильно после того эфира. Но все хорошо, я, я, нормально, все, все хорошо. Я просто, ну, я понимаю, что я хочу просто показать людям иногда, что я такая же, как они, живая. И мне тоже страшно бывает, и тоже мне больно бывает. И тут ничего такого нет. Я, в принципе, считаю, что ничего плохого нет в слезах. И ничего да. зазорного. А так же, как и в добре, нету ничего зазорного тоже. Это все хорошо. В любви, в добре, там в каком-то свете, это все замечательно, и все хорошо. Нет ничего хорошего, нет ничего плохого в хороших делах, в хороших поступках. Нет ничего плохого. Ни для кого, ни для ведь, ни для черных, ни для людей, ни для кого. Вот. Побольше такого было бы у нас. І це те, що залежить від кожного з нас. Якщо глобально ми зараз не можемо вплинути на ситуацію, то робити добрі вчинки це те на що ми дійсно здатні, і, і можемо вплинути тому. Единственное, что скажу, смотри, я к Монастырскому там приходила недавно, притянули да. меня на кладбище, а я забыла, что у него днюха 12 июня была, я не знаю, я забываю mm -hmm. об этом, понял? Я пришла, увидела, такая, блин, все понятно. На байка вам спросила, говорю, покажите, что делать. Не сказали ничего, то есть нету какой-то панацеи от обстрелов, ничего как бы, ну, я не понимаю, что, ну, не знаю. Просить, единственное, что просить у них у всех, чтобы они как-то обряли, защищали. Я уже даже думала обращаться, знаешь, кому там Амельченко лежит, как бы. Так окей его у него, но я надо подумать будет, не знаю, как правильно.